Індекс небезпеки показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини. Вітаю! І з вами індекс небезпеки. Інформаційно-аналітична програма про події та факти, які не залишать нікого байдужим. Сьогодні ми поговоримо про таке. З піною на щелепах на Дніпропетровщині пес покусав цілу родину. Що таке гідрофобія і чи можливо її подолати? Розмова із фахівцем. Імунізація ласощами профілактика сказу серед хижаків. На Дніпропетровщині черговий спалах сказу цього разу у селі Єлизаветівка домашній пес покусав цілу родину. Через кілька днів собака помер. Постраждалих доправили в обласну лікарню. Їх життю нині нічого не загрожує. Проте небезпека не минула. Під загрозою інфікування опинилися усі місцеві мешканці. Ще тиждень тому на цьому подвір'ї мешкав пес на ім'я Мухтар. Він був справжнім улюбленцем родини і ніколи не кидався на перехожих. Та одного дня чомусь зірвався з ланцюга і втік. Коли повернувся, ледь не загриз до смерті своїх хазяїв. Утім, звертатися до медиків люди не поспішали. Відчули недобре лише через три дні, коли собака помер. У таких випадках лік іде на години, застерігають фахівці. Якщо вчасно не звернутися до лікарні, наслідки можуть бути страшними. Поступили трое людей, это одна семья, и с укусами собаки. Была оказана помощь, введен антиэробический иммуноглобулин, провакцинировано. Но самая главная беда, которая случилась, в том, что 13 числа за день до поступления в больницу собака погибла. Мы предполагаем, что это может быть бешенство. После инцидента Господарі не могут оговтатись, спілкуватися отказываются на відріз. Виною шоковані кажуть, тварину могли заразити лисиці, яких вдосталь розвелося поблизу місцевої птахофабрики. Причина розпостранення ті заболівань – це обілля обіля диких тварин, в вчасне ліс. Собаки достатньо просто понюхати, допустимо, тот слід де вона залишила. Колхозів немає. А люди, которые сейчас арендуют землю, обрабатывают такими жесткими вещами, которые, ну, этот корм обычный для лис, это зайцы, там, Сови, миші, цусики ті всі в і ліси винуждені емігрувати в целях сохраніння потомства і так далі поближе до населеного пункту. Після інфікування сказом, тварина живе не більше десяти днів. У покусаної людини залежно від місця ураження, вірус може виявитись навіть через рік. Ця хвороба невеліковна. Якщо вчасно не зробити щеплення у ста відсотках випадків, вона призводить до смерті. Саме лучше подход. Лечение вот таких больных это сразу же после укуса, не выясняя долго бешеная, не бешеная собака, проводить лечение введением э, иммуноглобулина, прививки против бешенства. І тоді ми гарантуємо 100% оказания казання помощи. допомоги. говорит говорить о том, що в случае своевременной вакцинації є 98% гарантій, 98 не 100%. Що вони вилупшать уши не вилучить, вилучить. Тіло собаки одразу доправили до ветлабораторії. Результати аналізів підтвердили, У тварини – сказ. Інформацію міністерства охорони здоров'я щорічно в Україні у медзаклади з приводу укусів тваринами звертаються близько 100 тисяч осіб. З них 60% потребують проведення спеціальної антирабічної профілактики. Аби відповісти на питання, чому так відбувається, ми запросили у студію рабіолога департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської міськради Олександра Самойленко. Олександр Юрійович, добрий вечір. Добрий вечір. А, спасибо, що прийшли к нам сьогодні на прямой ефір. Скажите, пожалуйста, стоїть ліво Паниковать, Когда вот происходит такой случай и собака набрасывается? Ну, паника никогда не помогает. В любом экстремальном случае, в том числе и при укусах, паниковать не стоит. Нужно просто четко знать, что необходимо в этом случае сделать. Вот, необходимо обратиться к соответствующему специалисту для оказания помощи. Это, этим видом помощи у нас занимаются хирурги и травматологи, которые называются рабиологами. Вот. Также, если человек не знает, куда ему обратиться, то необходимо первое просить своего участкового терапевта. Сейчас это очень распространенная форма, сейчас есть семейная медицина, семейные врачи. И в некоторых районах, где просто нет ни хирургов, ни травматологов, ни других узких специалистов, есть один семейный врач, который решает как бы все проблемы. Необходимо обратиться к нему, чтобы получить консультацию. А что же в этом случае делать? То есть, как бы то ни было, если животное кусает, царапает, то есть это уже повод к беспокойству? Это повод к 100%, к обращению к врачу. Скажите, пожалуйста, какие укусы наиболее опасны, как вы считаете, и вообще по опыту? Есть укусы опасных локализаций, так называемых. Это то, что близко всего к головному мозгу, это лицо, голова, шея, или кисти рук и промежность, там, где много нервных окончаний. И также опасными видами животных. В основном это дикие животные, для нашей местности это волк, лисица, енотовидная собака. А как вы считаете, каким образом волк, лисица, либо енотовидная собака могли попасть в населенный пункт и причем здесь заражение бешенством животного? При заболевании бешенством нарушается регуляция центральной нервной деятельности животного. И тот страх, который здоровое нормальное животное испытывает от людей и в нормальных состояниях не заходит в населенный, пункт, в населенный пункт. При бешенстве может отсутствовать, и животное может зайти в населенный пункт в село и даже в черту города, в днем, и, так сказать, привести к распространению этой инфекции. Это инфекции. Скажите, вот период, когда одно животное, дикое, пообщавшись, уже инфицированное, пообщавшись э, с домашним с животным, сколько проходит времени, и как выяснить, что все-таки поведение животного неадекватное? Или это просто обыкновенная агрессия? Ну, в каждом случае есть инкубационный период. В принципе, если четко известен э, факт контакта животного с э, своего домашнего животного, допустим, с диким животным, то ну, здесь две 4 недели в основном, так в среднем, э, в средние сроки инкубационного периода. Возможно и сокращение сроков при укусах в опасных локализаций, Так же самое это касается и животных. Вот. Но если неизвестен факт э, контакта животного, то в этом случае только по признаком уже развития болезни мы можем заподозрить у животного наличие бешенства. На что стоит прежде всего обращать внимание вот у животного? Хотя бы первые признаки, что Прежде понимать... всего на адекватность его поведения. Вот. Самый первый признак – это гидрофобия. Второе название этой болезни – это водобоязнь. То есть животное отказывается пить воду. Это то, что должно насторожить прежде всего. Дальше – это боязнь света, то есть стремление животного забиться в темный угол. И также а уже... пена, изо рта. Это... пена изо рта. Это бывает все не этом... всегда у собак. Это практически не бывает, только в, уже в терминальных случаях. Вот это не классический показатель. Бытует такое мнение, что такие случаи происходят только в частном секторе и что в городах вот Поцепить бешенство ну, практически невозможно, чтобы поэтому ну, Это скажу. неправильное мнение. В принципе, в городах бешенство, к сожалению, тоже встречается. У нас даже вот в этом году был один случай в черте города зарегистрированного бешенства. Это занос все-таки бешенства из районов Давайте при этом, контактах с животных. Об этом чуть-чуть попозже. У нас есть сюжет. История, как животное заразилось в черте города. Я попрошу сюжет. Кут цього року Павлоград замкнули на карантин. Домашній собака покусав своїх господарів. У мужа і у жени були вкуси конічності. Це повреждення кожних покровів на глибину кожу. Без розривів там святок. Розлюченого собаку приборкали з допомогою знайомого кінолога. Родина й гадки не мала, що агресивна поведінка тварини викликана аж ніяк непоганим настроєм. За кілька днів пес помер. Отправили в обласну лабораторію. Первоначально проводиться мікроскопія, ну, в даному випадку під мікроскопом нічого було не виявлено. І ставиться біопроба на мешах. Ну, нам дали заключення про те, що ну, в мишей виявлений збудник скло. Усіх, хто контактував із хворою твариною, одразу доправили до лікарні. У місті запровадили двомісячний карантин. Очікувати більшу тяжкість повіждення у супруга йому і учитувати, що собака здохла, то йому був назначений курс антірабічних і до Ворбуліна. Те, що сталося для господарів, справжній шок. Спілкуватися на камеру відмовилися категорично. Проте телефоном повідомили. Был, у меня собака была шарпей. Выходила строго на поводке. То, что мне рассказывают врачи, это равносильно, что ко мне на третий этаж в квартиру должна была выйти лиша и его покушать. Этого не было. Я сам не знаю, что произошло. Ребят, нечестно, больно об этом говорить. Александр Юрьевич, как вы можете прокомментировать вот этот вот случай, поскольку житель не понимает, как заразился его шарпей бешенством? Действительно, многие хозяева собак также... Относятся к заражению своих животных, они не знают, откуда это могло произойти, потому что они зачастую не видят контакта своих животных с чужими животными. Но это может быть даже та же летучая мышь. Вот он говорит, леса забежала на третий этаж. Он говорит: Я не верю в то, что леса могла забежать, хотя в Павлограде именно хотя был в такой же, случай. Да, в, том же, да, да, в том же случае может при наличии бешенства забежать и на третий этаж, и, и выше. Вот. Но та же летучая мышь, которая является переносчиком бешенства, вполне и на третий этаж и на пятый этаж на балконе где-то собака вышла на балкон погулять летучая мышь пролетела мимо был контакт какой-то укус и вот пожалуйста уже инфекция ну естественно даже если собака как мы говорим под присмотром то этого уловить невозможно животное может и играться с летучей мышью которая его тоже не трогала ну в этом случае нужно совершенно на сто процентов быть уверенным что собака не могла проконтактировать ни с каким другим животным. То есть она должна при этом не выходить на улицу, не дышать свежим воздухом, так сказать, все время находиться под присмотром хозяев. Но ну, это практически в 100% случаев невозможно. Скажите, пожалуйста, может ли у домашнего животного быть бешенство, но при этом животное не проявляет никаких признаков, как вы огласили выше? Да, это бывает. У нас были некоторые случаи, когда животные вели себя, в общем-то, не совсем неадекватно, ну, просто, допустим, какая-то вялость вот была. И все, никакой агрессивности, ничего не было. Вот. Ну, где-то мимоходом укусил хозяина, вроде бы как невзначай. Вот. Все-таки сдают под наблюдение ветеринару. Ветеринары тоже сначала э, ничего не определяют, но потом животное погибает, и уже постфактум определяется все-таки, что оно было заражено и больное бешенством. Как Вы считаете, что необходимо делать, чтобы вот таких случаев не случалось? Прежде всего, ответственность за содержание животных лежит на хозяевах. Нужно вакцинировать своих питомцев для того, чтобы избежать возможности заражения и болезни. У нас есть мнение жителей, как вот они относятся к тому, чтобы вакцинировать своих домашних животных. Давайте послушаем. Это, если, скажем, большая овчарка, тогда, может быть, есть смысл а маленький там кот или вот такая собачка, но ну, я не вижу особого смысла. Мне кажется, те, которые дома живут, может и не стоит. Если она сильно, естественно, не выходит на улицу. Нет, мы ее никуда не выпускаем, она у нас домашняя. Она не выходит на улицу. Почему нам это не грозит? Не знаю, я не могу сказать. Если бы это более, так сказать, рассказывали людям об этом деле, что это нужно, что это необходимо, чтобы сидящие дома именно животное прививалось, то, конечно, бы пошли бы привили. Ответите жителям вот с такой позиции. Ну, здесь позиция не совсем верная. Все-таки животные болеют все, и маленькие, и большие, коты, и собаки, и все, в общем-то, млекопитающие всех видов. Поэтому вакцинировать необходимо, невзирая на размер, невзирая на возраст и вид животного. Потому что заболеть могут все. А скажите, почему такое беспокойство вокруг проблемы бешенства? Почему? С чем это связано? Чем чревато это? Ну, чем бешенство, чревато тем, что это особо опасная инфекция при которой может наступить летальный исход, если она вовремя не профилактирована, не пролечена? Как быстро может протекать заболевание, если допустим кошка либо собака, либо другое животное домашнее укусила допустим в ногу? Ну вот нижнюю часть вот... вот ну если колена. в ногу, здесь немножко больше мы имеем инкубационный период. В среднем это будет где-то полтора-два месяца, может быть даже и больше, вот как в некоторых случаях есть случаи до года и даже до двух лет в литературе описаны. Вот. Поэтому как бы немножко имеем больше времени для каких-то действий. Вот, но все равно любой укус, любого, любой локализации – это повод обращения к врачу и принятия самых решительных мер. Какие симптомы возникают у допустим, человека, который не обратился к врачу, поскольку он считает, что его домашнее животное здорово, и это животное нигде не бывает в контакте с другими зараженными животными? Да. Ну, если все-таки такая ситуация будет иметь место, то заболевания обычно начинаются, как множество других воспалительных заболеваний, тоже ОРВИ. То есть может быть подъем температуры, слабость, мышечная слабость. И, в общем-то, это не специфические признаки, которые не заставляют сразу подумать об этом заболевании. Человек обращается к своему терапевту. Где-то какие-то вопросы возникают, но они начинают разрешаться только с появлением уже более серьезных симптомов, это уже где-то третий, пятый, седьмой может быть день заболевания, когда уже начинается та же гидрофобия. А скажите, пожалуйста, какие меры профилактики существуют? Что Вы вот посоветуете собственникам домашних животных? Собственникам домашних животных мера профилактики одна – это своевременная вакцинация своих животных. Ведь врачи регулярно проводят такие обходы. Давайте посмотрим, как это проходит. Трапляються там, де людина втрачає пильність. Додають ветлікарі. Під час планових щеплень фахівці чують відмови чи не у кожному дворі. Мешканці вулиці Динамо, що на підстанції взагалі називають подібні заходи справжнім театром. Добрий день, хазяюшка. Ми світіри ветеринар... на фотографіруйте. Пожалуйста, я закрою Женщина, ми да, Бі... не нас, а Ми Та привівачку ваших привочки. Я тут так. Ні, отказались планові були, масово ходили, прививали. Ні, відказалися. А от господарі сусіднього дому зізнаються, кілька років дійсно не прищеплювали чотирилапого Джессі, чим наражали на небезпеку родину. Додають від лікарі, особливо онука, який частенько бавиться із псиною. Однак цього разу собаку прищепили та виписали ветпаспорт. На його храні все нормально. все нормально, Ну все, молодець, молодець. а іноді бажання господарів не співпадає з бажанням чотирилапих. Тому, аби зробити щеплення, доводиться йти на деякі хитрощі. Ні, я сама. Александр Юрьевич, скажите, пожалуйста, как вы считаете, как добиться понимания со стороны хозяев домашних животных, чтобы все-таки и животные, и люди жили и в мире, и не болели? Ну, это прежде всего, это наша с вами работа по просвещению населения. Мы должны как со своей стороны врачи и ветврачи рассказывать об опасности этого заболевания, о мерах его профилактики, о том, почему необходима эта профилактика, почему нужно этим заниматься и что может таить в себе, какая опасность этого заболевания и для животных, и для людей. Но вот вы могли бы привести цифры со статистики очень быстро, какое количество укушенных и, допустим, зараженных животных вот, за последний да. период? Значит, ну, по городу каждый год обращается к нам от 1500 до 1800 человек с укусами различной локализации различных животных. Из них где-то 30-40% подлежат вакцинации. Вот. А по животным в области у нас от 70 до 100 случаев, я сейчас точная цифра не помню, каждый год регистрируются. По області животних заболевших бешенством. Учитывая то, що вакцинировать вакцинувати нужно не тільки животних. Люди за непроходять вакцинацію, если не укушені. при притом в області ведеться робота ще и по вакцинації домашніх животних. Вакцинація домашніх тварин це один бік профілактики. інший – імунізація хижаків. Найбільш вірогідними розповсюджувачами скажусказу вважаються лисиці, бо вони найчастіше за інших тварин відвідують населені пункти. Контактують зі світськими та домашніми тваринами, а також необачними громадянами. Саме тому, тому руді хижі підлягають спеціальній вакцинації. Як саме її проводять та чим саме приваблюють лисиць? Дивіться у наступному сюжеті. Тінь у самому розпалі у лісах новомосковського району похмуро і дуже вітряно. Саме у таку погоду краще за все проводити імунізацію хижаків. Зараз ми приїхали в охотнічі першого пірогогородського колективу. Ми будемо розбрасувати таблетки по камишам для того, щоб їх з'їла лісиця і вбити у ньо інфекцію. Імунізацію хижих тварин проводять бригади, у складі яких вед лікар, єгер та мисливець. Подашлі к лисим норам. Видно, что нора посещаемая, вот следы зверя есть, видно, что он здесь бывает. И вон выход еще, вторая, его от норок, основной вот от норок. нору, если там є собака прижала. Вакцину розкладають за спеціально розробленими маршрутами поблизу місця проживання лисиць. Вот видно, хорошо натоптана ліся трапа. От якраз мы эти таблетки розложимо. больше вероятность, що вона їх знайде. Для імунізації хижаків люди вдаються до усіх можливих хитрощів. Ампулку з вакциною поміщують у невеличкий брусок з м'ясо-кісткового борошна. Такі ласуші вовкили. Лисиці, куниці, єноти їдять залюбки. Через кілька днів фахівці повертаються у ліс, аби перевірити, чи все з'їли під час перевірки у Дніпропетровському районі вакцини не знайдено. Ось тут була вакцинація, у нас лежала на цьому місці. але її ніт уже. Значить, свідчиться в тому, що я з'їла ліса. Якщо вакцину з'їсть хвора тварина, вона одразу помре, пояснюють фахівці. В організмі ж здоровою виробляються антитіла, які і допомагають протистояти зараженню сказом. В цей період ми розбрасуємо вакцину Через, три тижні, через три тижні ми будемо робити контрольний відстріл цих лісиць і матеріал. Отобранные будем направлять в ветеринарную службу, они в свою очередь будут в лабораториях проводить анализ, насколько эта вакцина попала в организм животного и как она, какое оно действие оказало на этот организм. Згідно з державною програмою на Дніпропетровщині, пероральну імунізацію рудих хижаків застосовують з 2005 року, переважно на лівобережжі області. Тут лісиста місцевість обмежена річковою зоною Дніпра та Орелі, тож і найбільше скупчення диких тварин. Заходи з вакцинації проводять восени та навесні. Задача така е, охопити вакцинацією диких животных до того, когда у лисы начнется гон, до того, когда она уйдет уже в нору э, и будет готовиться щеница. Для получения потомства. И второй раз, это уже после получения потомства, когда щенки выходят из норы. Если, например, провести вакцинацию в тот момент, когда лиса ушла в нору, она просто не съест этих приманок. Она не получит дозу вакцины и иммунитета она не получит. Да, раскладывать вакцину – цены не главное, дают о медслужбе. В важлива с сказом важна насамперед регулярность. Ситуация по бешенству, она ну, периодически возрастает или уменьшается. По сравнению с прошлым годом, это уменьшение, конечно, больных в области. В этом году прошло где-то около 700 исследований, то вот 10% от исследованных – это у нас положительные по области. И вакцина должна применяться ну, для получения эффекта хотя бы три года подряд. Александр Юрьевич, у нас остается еще полторы минуты. Скажите, пожалуйста, вот, чтобы подытожить наш э, с вами разговор, что вы посоветуете э, жителям, как мы можем сделать так, чтобы ни животные, ни люди не заражались и не заболевали? Ну, прежде всего, это ответственность. Это ответственность за себя и за тех животных, которых мы приручили. То есть мы должны знать четко и понимать, что это заболевание особо опасное, что оно приводит к смерти в 100% случаев и что его можно предотвратить только своевременной профилактикой. То есть своевременное обращение при укусе к врачу и своевременная вакцинация животных. Вот это вот основополагающие принципы нашей профилактики. тут мнение, что человек укушенный и если у животного выявляют вирус бешенства, 40 уколов в живот. это правда? Ну, это уже сейчас немножко устаревшее понятие. Сейчас вакцина это 6 инъекций. Курс вакцинации включает в себя 6 инъекций. И не в живот? И нет, Богу, да? не в живот, это в дельтовидную мышцу, то есть в руку. А скажите, вот пройдя курс антирабической вакцинации, э, иммунизация, ну, на какой период, сколько это человек защищен? Э, да, человек получает иммунитет на один год. То есть, если в течение года его снова покусает животное, то прививаться не нужно, а если год пройдет, снова нужно будет прививаться. Ну, на сьогодні наш ефір закінчен. Отже, такими були новини індекс небезпеки. Я нагадую, гостем у студії був рабіолог департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської міськради Олександр Самойленко. Програма добігає кінця. Дякую, що були з нами.